Любой гражданин Украины имеет право быть больным слушателем в судебном заседании, в любом незакрытого типа. Ага. Правильно, вы это знаете. Вы осознаете, что вы сейчас совершаете право уголовное нарушение. Да. Чей приказ вы исполняете? Чей Я приказ вы исполняете? Вы скажите, пожалуйста, фамилию, назовите, чей приказ вы исполняете. Я а вам дал это такой вас. приказ, чтобы узнать людей в судебном заседании. А давайте арестовывать их и все. Вы знаете, что вы робите злочин? Охрану судебную вызвали. Это вот это Почему вы молчите? Ответьте на вопрос, чье указание вы выполняете? У вас есть руководство? А вам кто вам дал указание? Назовите фамилию того, кто дал вам указание в препятствии людям попадания в зал судебного заседания. Это Давайте позвоним 102. И... Давайте Нет, намазаем. это есть судебные исполнители. Фиксируют уголовное правонарушение и следственно оперативную группу. Да, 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 да. Оп, да, да. Ну что, нельзя ответить?

приехала следственная оперативная группа и зашифровала факт злоумышленного нарушения Приморский суд Балтовская 33 они не представились представил? никто не представился давайте еще раз